Сладости или гадости? Всем привет! Я Анна Оськина, и мы продолжаем неделю Хэллоуина. И сегодня я приготовила огромный трехэтажный торт с черепом. Он получился очень готичный, в духе Monster High и в духе Хэллоуина. Запросов на торт было огромное количество, и я поняла, что сладкое вы любите. И хотите угостить кукол огромным жутким тортиком. Я даже накрыла небольшой столик, чтобы удобнее было есть. Ставьте лайки, если вам понравился этот торт, и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить и другие страшные вещички. Ведь до Хэллоуина осталось совсем немного времени, но переходим же скорее к мастер-классу. В работе я буду использовать 4 цвета полимерной глины Fima. И мне понадобятся формочки 3 разных размеров для 3 ярусов тортика. Раскатываю толстый кусочек полимерной глины толщиной примерно 1 см и продавливаю его формочкой. Если форма не хочет продавливаться, можно сверху нажать роликом, скалкой. Затем убираю лишнюю полимерную глину и выдавливаю начинку тортика из формочки. Делать это нужно очень аккуратно, потому что пластика прилипает к форме. Точно таким же образом необходимо сделать и 2 других коржа размером поменьше. Для начинки можно использовать абсолютно любой цвет, даже остатки полимерной глины от предыдущих работ, потому что ее не будет видно. Все будет скрыто декором тортика. Итак, я сделала 3 высоких слоя тортика. Раскатываю полимерную глину коричневого цвета толщиной примерно 1 мм. Эту пластику накладываю сверху на корж и натягиваю ее на этот корж, на начинку, которая дает основную форму. Снизу этот корж я закрыла также коричневой полимерной глиной. Подравниваю пластику, катая слой по рабочей поверхности, а затем протираю влажной салфеткой, чтобы убрать отпечатки пальцев. Таким образом натягиваю коричневую пластику на все 3 слоя тортика, с верхней и с боковых сторон. Лишнюю пластику, конечно же, обрезаю. Когда все 3 слоя готовы, я смазываю нижнюю сторону коржа гелем жидкой пластикой, можно это сделать прямо кисточкой, и накладываю слой на больший слой. У меня получается вот такой 3-этажный торт. Ну а дальше нужно раскатать нити из полимерной глины черного и красного цвета, и это очень заинтересовало моего кота. Раскатываю тоненькие ниточки, катая пластику по рабочей поверхности. Складываю черную и красную нить вместе и перекручиваю, чтобы получился двухцветный жгутик. И этим двухцветным жгутиком украшаю тортик. Декорирую низ каждого слоя. Чтобы жгутик не отваливался и крепче держался, я смазываю каждый слой гелем с жидкой пластикой. Получается очень празднично. Теперь лепим череп. Катаю шарик белого цвета, немножко его вытягиваю и насаживаю на инструмент с шариком на конце. Шарик должен быть достаточно крупным, либо можно насадить на бусинку. Этот инструмент будет служить основой для челюсти черепа, и на этом инструменте удобнее будет сформировать зубы. После этого другим инструментом с шариком на конце я продавливаю глазницы и нос. Череп у меня не пустой внутри, поэтому глазницы и нос я заполняю черным цветом. Раскатываю черные шарики, расплющиваю их, и эти блинчики помещаю в глазницы, аккуратненько там разравниваю. Когда заполнила пустоты черным цветом, формирую зубы, ограничиваю полосочку для зубов и размечаю зубы металлической спицей.
Вот такой черепок получается. Также для декора мне понадобятся красные розы. Нарезаю колбаску красного цвета на небольшие части, и все эти части расплющиваю на рабочей поверхности. Я это делаю инструментом лопаточкой, но можно это сделать и обычной чайной ложечкой. Отсоединяю блинчики от рабочей поверхности и делю их пополам, а затем из этих половинок складываю розочку. Сначала закручиваю одну половинку, это будет серединка, затем на нее накручиваю еще одну, накладываю еще один лепесточек, и таким образом собирается достаточно большая роза. Накладывайте столько лепестков, насколько большую розу вы хотите сделать. Благодаря тому, что я расплющивала неразмятую пластику на рабочей поверхности, у моих розочек получается такой пушистый рваный край, что делает их немножко мохнатенькими. К розам понадобятся черные листья. Катаю капельку черного цвета, расплющиваю на рабочей поверхности и делаю прожилки центральную и боковые. И нужно сделать много-много таких листочков и розочек. Когда весь декор готов, делаю белый крем. Для этого я смешиваю белую полимерную глину и гель жидкую пластику. Гель размягчает полимерную глину, она становится очень мягкой, и добавляя постепенно понемножечку гелю, можно сделать целый крем. Должна получиться консистенция густой сметаны, либо такого немножко жидкого теста. Наношу крем по контуру нижнего слоя и затем делаю подтеки. Получается очень красивая, якобы кружевная юбочка для этого тортика. И смотрится это очень готично. Я специально выбрала белый цвет для крема, а не красный, потому что белый добавляет контраста. Таким образом я украшаю сначала нижний слой тортика, затем средний слой и затем уже самый верхний слой. Если вы сомневаетесь, то можно делать поэтапное запекание. Например, нанесли нижний слой крема, запекли тортик 15 минут, затем нанесли средний слой крема, также запекли тортик 15 минут, а затем верхний слой и тоже запекли. Так получится аккуратнее, и вы не смажете уже сделанный крем. Я так и делала, запекала по 15 минут при температуре 110 градусов. Когда торт украшен белым кремом, можно украсить его розами и черепом. Сверху я наливаю гель, жидкую пластику и размазываю по поверхности. На гель я размещаю череп, а по бокам этого черепа прикрепляю черные листочки и красные розы. А затем присоединяю листочки и цветы на средний и на нижний слои тортиков. Я не стала прикреплять слишком много цветов, иначе не видно будет крем и красивую скрученную двухцветную ленточку. Когда полностью украсила тортик, отправляю его запекаться. Окончательное запекание 30 минут при температуре 110 градусов. И в результате у меня получился шикарный, настоящий трехэтажный хэллоуинский торт для кукол. На мой взгляд, такой торт просто идеально подходит куклам Monster High. Он прямо в стилистике их вселенной. И, конечно же, этот торт прекрасно подходит на Хэллоуин. И он замечательно вписался к тем предметам, которые мы уже сделали для Хэллоуина. Конечно же, когда я только начала раскладывать все вещички, чтобы их сфотографировать и заснять, мой котик Максик прибежал и тут же начал мне помогать, ведь он лучше знает, как все нужно расставить. На самом деле это просто неугомонный котенок, который не дает мне работать и вообще ничего не дает делать, требуя повышенного к себе внимания. А у вас такие же настырные питомцы? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Также я жду в комментариях новых идей для новых мастер-классов по теме Хэллоуин или по другим темам, потому что после Хэллоуина будут, конечно же, мастер-классы на другие темы. Ставьте лайки, если вам понравилось это видео, и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новинки. Желаю вам всем творческих успехов, вдохновения и всего самого-самого наилучшего. До новой встречи!